Слушай внимательно, мое любимое дитя. Я Господь, Бог твой, и сегодня я вижу тихий крик твоего сердца. Вы слишком долго несли эту боль. Оно стало частью вашей тени, постоянным спутником вашей жизни, нашептывающим ложь о том, что вам суждено страдать, что вам суждено жить во тьме. Но я говорю вам сейчас, это не ваша судьба. Это не мой план на тебя. Я здесь, чтобы освободить вас от вашей боли и страданий. Эта боль, которую вы несете, неестественна, хотя вы и приняли ее. Оно окутывает вашу душу, как невидимые цепи, отягощая ваш дух, искажая ваши мысли и омрачая вашу радость. Он так часто нашептывал свою ложь, что вы начали ей верить. Вы стали думать о себе как о человеке, который должен страдать, о том, кто должен терпеть агонию, о том, кто недостоин мира. Но я, Господь Бог твой, стою против этой лжи. Я пришел сказать вам, что вам не суждено страдать. Тебе суждено жить, сиять, радоваться, ходить в свете моей любви. Вы пытались скрыть свою боль. Вы научились делать смелое лицо, вынуждать себя улыбнуться, шептать себе, что это не больно, что вы достаточно сильны, чтобы вынести это. Но я вижу за твоей маской. Я вижу раны, которые ты скрываешь, тихие слезы, которые ты плачешь в темноте, когда никто не смотрит. Я вижу тяжесть, которая сокрушила твою душу. И я не слеп к твоим страданиям. Я не глух к твоим крикам. Я Бог, который слышит, Бог, который видит, Бог, который знает. Эта боль не только в вашем теле. Оно коснулось твоего сердца, отравило твои мысли, нашептало отчаяние в твоей душе. Это заставило вас сомневаться в себе, заставило вас почувствовать себя никчемным, заставило вас усомниться в своем месте в этом мире. Это заставило тебя забыть, кто ты на самом деле. Но послушай, дитя мое, эта боль – ложь. Это не ваша правда. Это не ваша личность. Вас не определяют ваши страдания. Вас не определяет тьма, которая пыталась зацепиться за вас. Вы сейчас находитесь в Доме Божьем. Я пришел сегодня, чтобы начать внутри вас божественный процесс, священный процесс освобождения. Это не будет насильственным отрывом. Нет, моя любовь к тебе слишком велика для этого. Вместо этого я нежно, с любовью и терпеливо начну освобождать тебя. Мое присутствие коснется самых глубоких уголков твоей души, где скрылась эта боль. Я проникну в глубины, где поселилась твоя печаль, и начну распутывать ее нить за нитью, ложь за ложью. Я скажу правду там, где тьма прошептала ложь. Я осветлю свой свет тенями, окутывающими тебя. Я исцелю твое сердце. Я принесу мир в твой разум. Я верну тебе радость. Я заменю бремя боли утешением моей любви. Там, где было горе, я изолью свою радость. Там, где была тьма, я осветлю свой свет. Там, где было отчаяние, я посею надежду. Дитя мое, я сделаю тебя новым. Возможно, вы не увидите всего этого сразу. Вы можете не почувствовать подъем веса ни в один момент. Но я здесь и работаю. Моя рука на тебе, и мой дух внутри тебя. Даже сейчас я вижу, как цепи боли начинают ослабевать. Даже сейчас ложь, которая вас связала, разоблачается. Даже сейчас моя истина начинает укореняться в вашем сердце. Вы не бесполезны. Вы не забыты. Вам не суждено страдать. Ты мой любимый. Ты мое творение. Я назвал тебя по имени, и ты мой. Никакая тьма не сможет удержать тебя от меня. Никакая боль не сможет скрыть тебя от моей любви. Но не бойтесь, поскольку эта боль начнет вас покидать. Не бойтесь, поскольку привычный вес начнет исчезать. Иногда даже свобода может пугать. Ты так долго жил с этой печалью, что она стала частью тебя.
Но я обещаю тебе, дитя мое, без этого ты не будешь пуст. В пространство, которое когда-то занимала эта боль, я и залью свои благословения. Я наполню тебя своим покоем, своей радостью, своей божественной любовью. Вы не будете пусты. Вы будете свободны. Вы проснетесь утром и почувствуете новую легкость на душе. Вы посмотрите в зеркало и увидите новый свет в своих глазах. Вы будете говорить, и ваш голос будет звучать надеждой. Ты пойдешь и почувствуешь в себе силу моего духа. Вы будете жить по-настоящему, так, как вы не знали раньше. Мой свет станет твоей силой. Моя правда станет твоим щитом. Моя любовь станет песней твоей души. Дитя мое, для тебя это еще не конец. Это начало. Боль, которую вы считали своей тюрьмой, теперь становится вашим свидетельством. Тьма, которая пыталась уничтожить тебя, теперь становится местом, где мой свет будет сиять ярче. Печаль, которая пыталась заставить вас замолчать, теперь становится историей вашей победы. Вы не просто выживете. Вы преодолеете. Вы не будете просто существовать. Вы будете жить. Помните, вы не одиноки. Даже в те моменты, когда ты не чувствуешь меня, я с тобой. Даже в темноте мой свет сияет. Даже в тишине я говорю: я Господь, Бог твой, и я никогда не оставлю тебя. Я никогда не оставлю тебя. Я никогда не забуду тебя. Я обещаю вам твердо, я освобожу вас от вашей боли и страданий. Не своей силой, но духом моим, говорит Господь. Остаться со мной, дитя мое. Ибо этот путь освобождения только начинается. Это не просто обещание на сегодняшний день, а путь трансформации, который будет разворачиваться с каждым мгновением. Я буду продолжать работать в тебе, исцелять тебя, освобождать тебя. И ты увидишь, ты узнаешь, ты объявишь своим голосом: Господь мой избавитель. Господь мое спасение. Господь освободил меня от моей боли и страданий. Дитя мое любимое, помнишь ли ты тот момент, когда эта боль впервые коснулась твоей души? Возможно, это было внезапно, как буря, разразившаяся без предупреждения. Или, может быть, она подкралась медленно, тихая тень, омрачающая ваши дни и нашептывающая отчаяние в ваши ночи. Оно укоренилось в вашем сердце, обвелось вокруг ваших мыслей и вскоре стало больше, чем просто чувством, оно стало частью вас. Вы начали смотреть на мир сквозь призму этой боли, судить себя по тяжести своих страданий. Но я говорю вам сейчас, это никогда не было моей волей для вас. Тебе никогда не суждено было стать пленником этой тьмы. Вы никогда не были созданы, чтобы нести это бремя. Я вижу тебя, дитя мое. Я вижу, как ты научился выживать с этой болью. Вы научились прятать ее за улыбкой, заглушать слезы, когда рядом другие, нести свою печаль в тишине, полагая, что никто не поймет. Вы настолько привыкли к боли, что больше не сомневаетесь в ее наличии. Оно стало твоей тенью, твоей тайной, твоим молчаливым спутником. Но сегодня я говорю напрямую с этой тьмой. Я говорю с цепями, которые сковали твое сердце. Я заявляю своим могущественным именем, что эти цепи не имеют власти над вами. Эта боль не является вашей личностью. Это не ваша правда. Это не то, кем вы являетесь. Дитя мое, я Господь, Бог твой, целитель сокрушенных сердцем, свет во тьме, голос истины среди лжи. И я пришел сказать тебе, что эта боль солгала тебе. Он сказал вам, что вы одиноки, но это не так. Я был с тобой в каждое мгновение, даже когда ты не чувствовал меня. Я слышал твои тихие крики. Я видел твои тихие страдания. И я никогда не бросал тебя. Я никогда не отводил взгляд. Мои глаза были на тебе,
моя любовь окружала тебя даже в глубине твоего отчаяния. Но я вижу и другое. Я вижу силу, которая выросла внутри тебя, даже несмотря на то, что ты боролся. Я вижу мужество, которое не угасло даже во тьме. Я вижу веру, которая продолжает гореть, даже когда ты шепчешь: «Боже, где ты?». Этой маленькой, мерцающей веры, хоть и слабой, было достаточно. Потому что, видишь, дитя мое, не твоя вера держалась за меня, а я держался за тебя. Даже когда твоя хватка ослабла, даже когда твоя надежда угасла, я был рядом, держа тебя, любя тебя, сохраняя тебя. Но сейчас я не хочу, чтобы вы просто выживали. Я не хочу, чтобы ты просто терпел. Я хочу, чтобы ты был свободен. Я хочу, чтобы ты жил по-настоящему, без тени этой боли, преследующей тебя. И именно поэтому я пришел к вам сегодня, чтобы начать священную работу вашего освобождения. Я не буду заставлять тебя испытывать эту боль. Я не оторву его в насилии. Я не прикажу тебе забыть то, что причинило тебе боль. Вместо этого я мягко, с любовью и терпеливо начну разгадывать ложь, которая держит вас в узах. Я осветлю свой свет там, где скрылась тьма. Я скажу правду лжи, которая эхом отозвалась в вашем сознании. Эта боль пыталась определить тебя, но я здесь, чтобы дать тебе новое определение. Вы не жертва страданий. Вы дитя Божье. Вы не прокляты, вы благословлены. Вы не забыты, ты избран. Вы не потерялись, ты держишься в моей руке. Это истина, которую я говорю вам сейчас. Это истина, которую я буду нашептывать твоему сердцу снова и снова, пока у тьмы не останется другого выбора, кроме как бежать. Ибо там, где сияет мой свет, не может оставаться тьма. Но, дитя мое, я хочу, чтобы ты понял, что это путешествие – это не путь, по которому ты идешь в одиночку. Я с тобой на каждом шагу. Будут дни, когда боль попытается вернуться, когда тени попытаются занять свое место. Но в такие моменты помни мое обещание. Я Бог, который исцеляет. Я Бог, освобождающий пленников. Я Бог, который связывает разбитое сердце. Когда тьма шепчет: «Ты один, скажи мою правду, Господь со мной». Когда боль говорит: «Вот кто ты есть, заяви с верой, я – дитя Божье, исцеленное и освобожденное». Даже сейчас я работаю в тебе. Даже сейчас мой свет касается тех мест, которые, по вашему мнению, не подлежат исцелению. Даже сейчас моя любовь заполняет пустоту, которая, как ты думал, никогда не будет заполнена. Вы уже не тот. Ты меняешься, ты исцеляешься, ты становишься тем, кем я тебя создал. Это не просто момент, это начало трансформации священного пути к свободе. И я обещаю тебе, дитя мое, ты не вернешься во тьму. Ты больше не будешь пленником. Но когда боль начинает ослабевать, вы можете чувствовать себя странно. Вы можете почувствовать пустоту там, где когда-то обитала печаль. Это естественно, дитя мое, ведь ты так долго носил это бремя, что свобода может показаться тебе незнакомой. Но не бойтесь. Я не оставлю тебя пустым. Там, где было горе, я изолью свою радость. Там, где было отчаяние, я посею надежду. Там, где была тьма, я воссияю своим божественным светом. Я наполню тебя своим духом, своим миром, своей силой. Вы не будете пусты. Ты будешь полон моей любви, полон моей благодати, полон моего присутствия. Я Господь, который восстанавливает. Я не только исцелю твое сердце, я восстановлю твою жизнь. Радость, которую пыталась украсть боль, я верну тебе старицей. Мечты, которые страдания пытались разрушить, я оживлю. Надежду, которую пыталась погасить тьма, я возродю. Вы не просто освободитесь от боли.
Вы будете наполнены моими божественными благословениями. Ты будешь увенчан моей благосклонностью. Ты будешь ходить в свете моей любви. Я говорю с вами сейчас, даже когда вы слушаете. Мой дух движется внутри вас, даже когда эти слова достигают вашего сердца. Это ваш момент пробуждения. Это ваш момент свободы. Не оглядывайся на тьму, которая пыталась тебя удержать. Не слушайте ложь, которая пыталась вас связать. Я призвал тебя на свет. Я призвал вас на свободу. Я призвал тебя в новую жизнь. И помни, дитя мое, это только начало. Свобода, которую я приношу, не на мгновение, а на всю жизнь. Я буду идти с тобой, направлять тебя, защищать тебя. Я научу тебя жить во свете, ходить в мире, радоваться моей любви. Вы не просто оставляете тьму позади, вы вступаете в жизнь благословений, жизнь изобилия, жизнь божественной цели. Дитя мое, услышь меня сейчас. Вы любимы. Вы избраны. Вы свободны. И я, Господь, Бог твой, всегда буду с тобой. Доверься мне. Погуляй со мной. Позвольте мне вести вас, и вы увидите, что тьма рассеется, цепи разорвутся, и печаль станет далеким воспоминанием. Это мое обещание вам. Я освобожу тебя от твоей боли и страданий. Не своей силой, но духом моим, говорит Господь. Мое любимое дитя, знаешь ли ты, что даже самая глубокая тьма должна уступить свету? Даже самые крепкие цепи разрушаются, когда к ним прикасается божественная рука. Я Господь, твой Бог, и я видел битву, которую ты вел внутри себя. Я видел, как боль вплелась в ткань твоей жизни, как печально шептала свою ложь в твою душу. Я видел, как тяжесть страданий пыталась сломить твой дух, как он нашептывал, что нет спасения, нет надежды, нет свободы. Но я здесь, чтобы сказать вам, вы не побеждены. Вы не брошены. Вы не забыты. Я Бог, который освобождает вас от вашей боли и страданий. Ваша боль стала настолько знакомой, что вы начали видеть в ней часть себя. Он нашептывал, что ты слаб, что ты сломлен, что тебя невозможно вылечить. Оно сказало вам, что ваше страдание – это признак стыда, признак неудачи. Но все это ложь. Ибо я, Господь, не создаю тебя для страданий. Я не создаю вас, чтобы жить во тьме. Я не создаю вас пленником отчаяния. Ты был создан по моему образу. Ты был создан, чтобы сиять моим светом, ходить в моей радости, быть сосудом моего мира. И хотя тьма пыталась скрыть от вас эту правду, я здесь, чтобы раскрыть ее еще раз. Ты моя. Вы избраны. Вы любимы. Вначале, когда мир был бесформенный и пуст, мой дух носился по водной глади. Я сказал, и свет прорвался сквозь тьму. Я сказал, и жизнь возникла из пустоты. И я говорю вам сейчас, так же, как я говорил тогда, я говорю сейчас в вашей жизни. Я говорю свет в вашу тьму. Я говорю мир вашему хаосу. Я говорю об исцелении вашей боли. Точно так же, как я повелел засиять свету, теперь я приказываю разорвать цепи вашего страдания. Точно так же, как я принес жизнь в бесплодную землю, я теперь вношу жизнь в вашу утомленную душу. Но слушай внимательно, дитя мое. Это не просто сиюминутное обещание. Это путешествие, священный процесс трансформации. Я не просто убираю вашу боль, я заменяю ее чем-то большим. Я заменяю печаль радостью, отчаяние надеждой, стыд честью. Я пишу в вашем сердце новую историю, историю искупления, восстановления и свободы. И я иду с тобой в этом путешествии, на каждом этапе пути. Мой дух с тобой, направляет тебя, утешает, шепчет правду в твое сердце. Я вижу, как ты привык к этой боли,
как она стала похожа на старую одежду, знакомую, но тяжелую. Я вижу, как ты научился ожидать разочарования, готовиться к печали, бояться радости, потому что веришь, что она не продлится долго. Но я здесь, чтобы сказать вам, что это не та жизнь, которую я запланировал для вас. Я обещаю вам жизнь в изобилии, жизнь в мире, жизнь божественного благословения. Я не обещаю жизнь без проблем, но обещаю, что вы не столкнетесь с ними в одиночку. Я буду с тобой. Я буду бороться за тебя. Я укреплю тебя. И даже сейчас я начинаю тебя освобождать. Возможно, ты не видишь всего этого сразу, но в твоей душе происходит движение, свет, пробивающийся сквозь тени. Это мое присутствие, моя любовь, моя исцеляющая сила. Я прикасаюсь к самым глубоким ранам, которые, как вы думали, никогда не заживут. Я проникаю во тьму, которую, как вы думали, невозможно осветить. Я развязываю узлы, которые боль сплела вокруг твоего сердца, разрываю цепи, которые страдания сковали в твоем разуме. Вам не нужно заслужить эту свободу. Вам не придется бороться за это своими силами. Вам нужно только принять это, открыть свое сердце моей любви, поверить в мое обещание. Даже сейчас, когда вы слушаете мои слова, мой дух работает внутри вас. Мой свет сияет в твоей душе. Мой мир поселяется в твоем сердце. Тьма теряет свою силу. Ложь разоблачается. Цепи рвутся. Но не бойся, дитя мое, потому что эта боль начинает терять свою силу. Не бойтесь незнакомого света. Вы так долго были во тьме, что свобода может показаться странной. Радость может ощущаться как сон. Мир может показаться далеким воспоминанием. Но я обещаю вам, это реально. Это моя любовь, действующая внутри вас. Это моя благодать, заполняющая пустые места твоего сердца. Ты не будешь пуст без своей боли. Вы будете полны, полны моей радости, полны моего мира, полны моего божественного присутствия. Я заменяю твою печаль танцем. Я дарю тебе красоту за пепел. Я облекаю вас в одежду хвалы вместо духа отчаяния. Вы проснитесь утром и почувствуете легкость, которой не знали уже много лет. Вы посмотрите на свое отражение и увидите надежду, сияющую в ваших глазах. Вы будете говорить, и ваши слова будут нести в себе звук жизни. Ты пойдешь, и шаги твои будут тверды, потому что ты идешь не один. Я с тобой, держу тебя, направляю тебя, люблю тебя. И, дитя мое, это не конец твоего пути. Это только начало. Свобода, которую я приношу, предназначена не только на этот момент, она на всю жизнь. Я научу тебя жить во свете, ходить в мире, стоять в моей истине. Я научу тебя видеть себя таким, каким вижу тебя я, не сломленным, а любимым, не как пленник, а как дитя короля. И когда тьма попытается вернуться, когда ложь снова попытается прошептать, ты будешь стоять на моей правде. Ты скажешь мои обещания. Вы будете помнить, что вы свободны. Я пришел, чтобы дать вам жизнь, и жизнь с избытком. Я пришел дать вам мир не такой, какой дает мир, а такой, какой могу дать только я. Я пришел, чтобы дать вам будущее, наполненное надеждой, цель, наполненную моим божественным планом. Никакая тьма не сможет противостоять моему свету. Никакая боль не сможет нарушить мое обещание. Никакая печаль не сможет заглушить мою любовь к тебе. Мой любимый ребенок, возьми меня за руку. Доверься мне. Погуляй со мной. Позвольте мне привести вас к свету. Ибо тьма проходит, и уже светит истинный свет. Вас не определяют ваши страдания. Тебя определяет моя любовь. Вы не связаны своей болью. Ты свободен в моем духе. И эта свобода не просто далекая надежда, это ваша реальность, ваше наследие, ваше божественное обещание.
Так вставай, дитя мое. Поднимите голову. Откройте свое сердце. Прими мое исцеление. Прими мой покой. Получи мою свободу. Вы не тот, кем вам сказала ваша боль. Ты тот, кто я говорю. Ты моя. Вы избраны. Вы свободны. И я, Господь, Бог твой, всегда буду с тобой. Моя любовь никогда не покинет тебя. Мой свет никогда не померкнет. Мое обещание никогда не подведет. Это начало вашей свободы. Это начало вашей новой жизни. Это начало пути, в котором я, ваш Бог, буду идти с вами, исцелять вас, укреплять вас и приводить вас к полноте радости. Доверься мне, дитя мое. Погуляй со мной. И ты увидишь, что я Бог, освободивший тебя от твоей боли и страданий. Не своей силой, но Духом моим, говорит Господь. Мое любимое дитя, я говорю с тобой даже сейчас, касаясь самых глубоких уголков твоего сердца, где тени пытались задержаться. Я Господь, ваш Бог, и я видел, как эта боль пыталась определить вас. Он нашептывал свою ложь столько раз, что вы начали ей верить. Вы сказали себе, что это страдание – лишь часть вас самих, что это ваша судьба, ваше бремя, которое вам предстоит нести. Но сегодня я прихожу к вам с голосом истины, голосом любви, голосом, который освободит вас. Ты не твоя боль. Ты не твоя печаль. Ты мой, и я не создал тебя, чтобы жить во тьме. Слишком долго вы несли этот груз, словно молчаливая цепь, обвившая вашу душу. Оно лишило вас радости, затуманило ваш свет, ослабило вашу надежду. Вы пытались забыть это, спрятать, сделать вид, что это не причиняет боли. Но даже в тихие моменты, даже в темноте ночи оно было здесь, шепча, связывая, удерживая вас. Но я заявляю тебе сейчас, что эта боль не имеет над тобой власти. Она не сильнее моей любви. Это не больше моего обещания. Это не за пределами моей досягаемости. Я Господь, Бог твой, целитель сокрушенных сердцем, разрывающий всякую цепь. Я хочу, чтобы ты кое-что увидел, дитя мое. Я хочу, чтобы вы поняли, что эта боль никогда не должна была быть частью вас. Это неестественно. Это не твоя судьба. Это не ваша личность. Это страдание похоже на тень, которая попыталась зацепиться за вас, но это не то, кем вы являетесь. Я создал тебя по своему образу. Я вдохнул в тебя свою жизнь. Я дал тебе дух любви, силы и здравого ума. Я не дал тебе духа страха. Я не создал тебя пленником. Ты был создан, чтобы быть свободным, ходить во свете, сиять блеском моей любви. Но враг пытался убедить вас в обратном. Оно нашептало, что ты недостаточно хорош, что ты недостоин радости, что тебе суждено страдать. Оно забрало раны вашего прошлого и превратило их в цепи. Он взял ваши ошибки и превратил их в стены. Оно забрало вашу печаль и превратило ее в тюрьму. Но, дитя мое, я здесь, чтобы сказать тебе, что это ложь. Я здесь, чтобы сказать вам, что я больше, чем ваша боль. Я больше, чем твое прошлое. Я сильнее каждой раны, каждого шрама, каждой тени, которая пыталась прилипнуть к твоей душе. И вот сейчас я начинаю божественную работу по обеспечению вашей свободы. Я приду к тебе не силой, а с любовью. Я не рву боль насильно, а нежно развязываю ее, нить за ниткой, ложь за ложью. Я проникаю в самые глубокие уголки твоего сердца, где скрылась печаль. Я освещаю своим светом самые темные уголки твоей души. Я говорю правду там, где враг прошептал ложь. Вы не заключенный. Вы не жертва. Вы не побеждены. Ты мой ребенок, мой любимый, мой избранник. Даже сейчас мой дух движется внутри тебя.
Даже сейчас цепи начинают ослабевать. Даже сейчас тьма теряет свою власть. Но не бойтесь. Иногда даже свобода может пугать. Иногда даже радость может показаться незнакомой. Вы так долго жили с этой болью, что стали воспринимать ее как часть себя. Вы построили стены вокруг своего сердца, думая, что они защитят вас. Но я здесь не для того, чтобы уничтожить тебя. Я здесь, чтобы исцелить тебя. Я здесь не для того, чтобы осуждать вас. Я здесь, чтобы восстановить тебя. Я заменяю печаль радостью. Я превращаю тьму в свет. Я даю тебе красоту вместо пепла, ели и радости вместо траура, одежду хвалы вместо духа отчаяния. Возможно, вы не увидите всего этого сразу. Вы можете не почувствовать этого ни в один момент. Но знай, дитя мое, моя рука на тебе. Мой дух работает внутри вас. Моя любовь преображает тебя. И эта боль, это страдание, которое пыталось определить вас, теряет свою силу. Это становится далеким воспоминанием, тенью, которая не может выжить в свете моего присутствия. Но когда вы начнете идти в этой свободе, помните, что это путешествие. Это священный процесс трансформации. Будут дни, когда старые мысли попытаются вернуться, когда печаль снова попытается прошептать. Но в такие моменты помни мое обещание. Говори мою правду. Встань в моем свете. Не слушайте ложь. Не позволяйте тьме снова завладеть вами. Вы свободны, и тот, кого освобождает Сын, поистине свободен. Вы не просто оставляете боль позади. Вы вступаете в новую жизнь, жизнь радости, жизнь мира, жизнь божественной цели. У меня есть планы на тебя, планы обеспечить тебе процветание, а не причинить тебе вред, планы дать тебе надежду и будущее. Я поведу тебя к стоящей воде. Я восстановлю твою душу. Я помажу твою голову маслом. Ваша чашка переполнится. Воистину, доброта и милость будут сопровождать тебя во все дни жизни твоей, и ты пребудешь предо мною вечно. Дитя мое, не бойся отпустить боль. Не бойтесь отпустить печаль. Оно слишком долго лгало вам. Оно сказало вам, что вы слабы, но я говорю вам, что вы сильны. Оно сказало вам, что вы забыты, но я говорю вам, что вы избраны. Оно сказало вам, что вы сломлены, но я говорю вам, что вы целы. Это мои слова. Это мое обещание. Это истина, которую я говорю вам сейчас. Подними голову, дитя мое. Откройте свое сердце. Прими мою любовь. Прими мой покой. Позвольте мне излить на вас свой дух. Позволь мне заполнить пустые места твоей души. Вы не одиноки. Вы не брошены. Вы не забыты. Я с тобой. Я за тебя. Я внутри тебя. И я никогда не оставлю тебя. Это начало вашей свободы. Это начало вашей трансформации. Это начало жизни, где боль не определяет вас, где печаль не контролирует вас, где тьма не может коснуться вас. Ты мой, и я всегда буду с тобой. Мой свет будет вести тебя. Моя любовь защитит тебя. Мой мир будет окружать тебя. Ты свободен не благодаря своей силе, не благодаря своей власти, а благодаря моему духу. Доверься мне, дитя мое. Погуляй со мной. Позвольте мне вести вас. И ты увидишь, что я Бог, освободивший тебя от твоей боли и страданий. Не своими усилиями, не своим разумением, но Духом моим, говорит Господь. Это ваше обещание. Это ваше наследство. Это твоя новая жизнь. И я, Господь, Бог твой, всегда буду с тобой. Мое возлюбленное дитя, я говорю с тобой сейчас с любовью, которая глубже океана, сильнее шторма и вернее восхода солнца.
Я Господь, ваш Бог, и я здесь, чтобы напомнить вам об истине, которая всегда была вашей, истине, которую пыталась скрыть тьма, истине, которую боль пыталась замолчать. Я Бог, который освобождает вас от вашей боли и страданий. Я свет, пробивающийся сквозь тени, исцеление, затрагивающий самые глубокие раны, голос, который говорит мир хаосу в вашей душе. И даже сейчас мой дух движется к вам, приводя вас в место божественной свободы. Так долго вы несли эту боль, как невидимую тяжесть, цепь, которая обернула ваше сердце и разум. Оно нашептывало, что тебя недостаточно, что ты недостойна любви, что твои страдания – признак позора. Но я вам говорю, все это ложь. Ваша боль – это не ваша личность. Ваши страдания – не ваша судьба. Ты мое дитя, избранное и любимое от начала мира. Ты драгоценен в моих глазах, и я не забыл тебя. Я видел каждую слезу, которую ты пролил, каждую тихую молитву, которую ты прошептал, каждый момент, когда ты думал, что никто не понял. Я все это видел и был с тобой. Но ты должна понять, дитя мое, что эта боль не принадлежит тебе. Это не часть того, кем вы являетесь. Это тень, ложное бремя, ложь, пытающаяся прикрепиться к вашей душе. Он прошептал, что сильнее тебя, но не сильнее меня. Я Господь, твой Бог, и я говорю сейчас с этой болью. Я приказываю ему освободить тебя. Я приказываю разорвать цепи. Я приказываю тьме бежать. Ибо там, где светит мой свет, не может оставаться тени. Там, где говорит моя правда, не выдерживает никакой лжи. Видишь ли, дитя мое, я здесь не только для того, чтобы утешать тебя. Я здесь, чтобы преобразить вас. Я здесь не только для того, чтобы вытирать твои слезы. Я здесь, чтобы наполнить вас радостью. Я здесь не только для того, чтобы подарить вам минуту покоя. Я здесь, чтобы дать вам жизнь в изобилии. Это не просто временное облегчение. Это начало новой жизни, жизни, где боль не будет вашим хозяином, где печаль не будет вашим спутником, где тьма не будет вашей судьбой. Вы вступаете в новый сезон, сезон исцеления, сезон радости, сезон божественного благословения. Но не бойся, дитя мое, ведь эта боль начинает тебя освобождать. Иногда даже свобода может пугать. Вы так долго жили с этой печалью, что она стала привычной. Оно прошептало, что оно часть тебя, что ты не можешь жить без него. Но я говорю вам никогда не суждено было нести такой груз. Вам никогда не суждено было ходить во тьме. Вы были созданы, чтобы быть свободными. Ты был создан, чтобы сиять светом моей любви. И я обещаю тебе, я не оставлю тебя пустым. Когда боль утихнет, я наполню тебя своим покоем. Когда тьма рассеется, я одену тебя своим светом. Когда печаль утихнет, я подарю тебе песнь радости. Даже сейчас я начинаю изливать на вас свои благословения. Я прикасаюсь к твоему сердцу своим исцелением. Я наполняю твой разум своей истиной. Я укрепляю твой дух своим присутствием. Там, где был страх, я сею смелость. Там, где было отчаяние, я сею надежду. Там, где был стыд, я сажаю честь. Дитя мое, ты не просто освобождаешься от боли, ты преображаешься. Ты становишься тем, кем я всегда видел тебя: сильным, сияющим, любимым сосудом моей славы. Но вы должны понимать, эту свободу не нужно заслужить. Это не то, чего вы должны достичь своими собственными силами. Это мой подарок тебе. Это избыток моей любви. Даже сейчас, когда вы слушаете мой голос, все, что я прошу, это открыть свое сердце. Отпустите ложь, которая вас связывала. Освободите стыд, который пытался заставить вас замолчать. Позвольте моему свету коснуться тьмы. Позвольте моей правде заменить ложь.
Позволь моей любви заполнить пустые места твоей души. Ибо я недалекий Бог. Я ваш Отец, ваш Создатель, ваш Искупитель. Я знаю каждую часть тебя. Я знаю секреты, которые ты скрыл, страхи, о которых ты никогда не говорил, раны, которые ты пытался забыть. Я знаю их всех и до сих пор люблю тебя. Я люблю тебя не потому, что ты идеален. Я люблю тебя, потому что ты мой. Я люблю тебя не потому, что ты сильный. Я люблю тебя, потому что я силен в тебе. И эта любовь — свет, который прогонит каждую тень, истина, которая разрушит каждую ложь, сила, которая разорвет каждую цепь. Так подними голову, дитя мое. Избавьтесь от стыда. Отпусти печаль. Отбросьте ложь о том, что вы одиноки. Я с тобой. Я всегда был с тобой. И я не просто Бог, который стоит рядом с вами, я Бог, который идет перед вами. Я готовлю для тебя путь мира, дорогу благословения. Я веду тебя в новую жизнь, где ты познаешь мою радость, где ты будешь ходить в моем мире, где ты будешь сиять моим светом. Это не просто обещание на завтра. Это обещание на данный момент. Даже сейчас я прикасаюсь к тебе. Даже сейчас я освобождаю тебя. Даже сейчас я наполняю тебя своим духом. Это ваш момент трансформации. Это ваш момент свободы. Цепи рвутся. Тьма убегает. Ложь падает. И ты вступаешь в свет моей любви. Помни, дитя мое, эта свобода не просто мгновение, это путешествие. Я пойду с тобой. Я буду вести тебя. Я научу тебя жить в свете. Когда старые мысли попытаются вернуться, когда тени попытаются вернуться, вспомни мои слова. Ты не твоя боль. Ты не твоя печаль. Ты не твой позор. Ты мой, а я твой. Мой свет — твоя сила. Моя правда — твой щит. Моя любовь — твой фундамент. Это жизнь, которую я приготовил для вас, жизнь радости, жизнь мира, жизнь божественной цели. Я благословлю тебя так, как ты не можешь себе представить. Я открою двери, которые никто не сможет закрыть. Я проложу путь там, где, кажется, пути нет. Я увенчаю тебя своей благосклонностью. Я окружу тебя своим добром. Я наполню твои дни своим светом. Так вставай, дитя мое. Встань в свете моей любви. Иди в свободе, которую я дал тебе. Говори мою правду. Пойте мне хвалу. Живи в моей радости. И знай, что я всегда с тобой. Я Господь, твой Бог, тот, кто освободил тебя от твоей боли и страданий. Не своей силой, но Духом моим, говорит Господь. Это ваше обещание. Это ваше наследство. Это твоя новая жизнь. И я, Господь, Бог твой, всегда буду с тобой. Мое любимое дитя, путь, который ты прошел, был долгим, а тени, окружавшие тебя когда-то, были глубокие. Тяжесть твоей боли, шепот печали, постоянная боль твоей души, они пытались убедить тебя, что тьма – твоя судьба. Но я Господь, ваш Бог, и говорю вам сейчас, это никогда не было вашей судьбой. Тьма никогда не предназначалась для того, чтобы определять вас. Горе никогда не должно было быть вашей личностью. Боль никогда не предназначалась для того, чтобы быть вашим хозяином. Вы не созданы для того, чтобы быть пленником страданий. Ты был создан, чтобы быть свободным, сиять моим светом, ходить в моей радости, жить в полноте моей любви. Но не бойся этой свободы, дитя мое. Я знаю, что ты так долго жил с этой болью, что она стала привычной. Я знаю, что, несмотря на то, что это причиняло тебе боль, это также было постоянным присутствием. Он пытался убедить вас,
что без него вы будете пусты. Он прошептал, что без твоей печали у тебя ничего не будет. Но я обещаю вам, это неправда. Я не оставлю тебя пустым. Освободив тебя от боли, я наполню тебя своим покоем. Изгоняя тьму, я залью тебя своим светом. Заглушая печаль, я наполню вас песней радости. Вы не будете пусты. Вы будете полны, полны моего духа, полны моей любви, полны моего божественного присутствия. Каждый день вы будете просыпаться с новой легкостью в сердце, новой надеждой в душе и новой силой духа. Ты посмотришь в зеркало и увидишь, как свет моей любви сияет в твоих глазах. Вы будете идти с уверенностью, которой никогда не знали, потому что будете знать, что вы не одиноки. Я с тобой. Я всегда был с тобой и всегда буду. Но никогда не забывай, дитя мое, что эту свободу нельзя заслужить. Это не то, чего вы должны достичь. Это мой подарок тебе. Это избыток моей любви. Даже сейчас, когда вы слушаете мои слова, я изливаю на вас свой дух. Я прикасаюсь к твоему сердцу. Я наполняю твою душу. Я залечу твои раны. Я разрываю твои цепи. Ты свободен не благодаря своей силе, а благодаря моему духу. Ты свободен не благодаря своей силе, а благодаря моей любви. Так встань, мой любимый. Шагните в свет. Иди в мою радость. Говори мою правду. Радуйся моей любви. Это еще не конец. Это начало, новая жизнь, новая надежда, новая судьба. И я, Господь, Бог твой, всегда буду с тобой. Я буду вести тебя. Я защищу тебя. Я благословлю тебя. Моя любовь никогда не покинет тебя. Мой свет никогда не померкнет. Мое обещание никогда не подведет. Вот кто вы есть, вы свободны. Вы исцелены. Вы избраны. Вы любимы. Это ваша правда. Это ваше обещание. Это ваше божественное наследие. И я, Господь, Бог твой, всегда буду с тобой. Мой дух будет обитать внутри тебя. Мой покой будет охранять твое сердце. Моя радость наполнит твою душу. И ты никогда не будешь ходить один. Ты свободен, дитя мое, не своей силой, а моим духом, говорит Господь. Это ваше обещание. Это ваша правда. Это твоя новая жизнь. И я с тобой отныне и навсегда.